Привет! Сегодня мы разбиваем Васю. Короче, Вася, это я. Все, дальше снимаем. Короче, это сегодняшняя наша тема. И вот сегодня мы будем на эту тему снимать. Вот он сам чайник. Нет, не туда. Ну покажите чайник, блин! Да куда прете? Вот он наш чайник. Милый, милый наш такой, и дырявый с бородой. Сейчас мы будем разбирать. Ну и так, ну вы, наверное, уже поняли суть. И если остаются следы на асфальте, бедный Толик, если следы на асфальте остаются, я иду к вам. Во, пятно синее. Загораживаете. Смотрите, давай, И еще белое есть. давай. Теперь Вова бьет. А где чайник? А где? Это чайник. Очень веселый. Ой. Все, теперь баскетбол идет. Пошли теперь другой метод делать. Давай, пошли. Теперь для того, чтобы разбить чайник, нам понадобится вот такой маленький, но тяжелый. На, камешек. Но в начале чайника. Это будет заключить. Готово? Давай ставь. Нет. Вот. Итак, начинаем на счет 3. Раз, Смотрите, раньше было только вот это отметина, а теперь вот так вот уже. и внутри такая непонятная. Давайте. Короче, интересно чайник. Пойдемте дальше его ломать. Кстати, где крышечка? А вон она. А, вон она. Вася, мама звонит.